Я задумал в другом направлении, когда был ветер, костер палить. Но сейчас как бы вот это бревно прикрывает костер. И хотя бы поэтому он... Ну, сейчас, кстати, есть шанс большой костер распалить, потому что даже сырые дрова при таком ветре горят. В общем, не знаю, как я переживу. Надо же как-то дальше еще крепить палатку сейчас. Ну вот что у меня тут сейчас. Палатки-то, кстати. Лопатку, наверное, где-то подальше, где-то на острое. Вот такой бардак у меня в палатке. Привези сейчас мне мою трекинговую палку, вон она стоит, из милиции, забыл ее вчера. С трассы меня подвез милиционер. Который я там вложил. Вот отсюда ветки полетят какие-то. Все разгорается. На шутку при таком ветре. Вот это такой ветер. Ну, засниму туда окрестности пойду, где я стою. Вот. Это вот мой теренкучик синий. Сейчас пройду полностью вашу. Потому что сейчас дорожка хорошо выделяется. Это повырастали за год вот эти длинные усы. Я их пообломал, они с шипами. Но тут попиляли некоторые деревья. Типа следят с лесополки. Правда, не знаю зачем, потому что это практически одна большая мусорка. Вот еще летела, лежала где-то там. А, кстати, это сломала. Мне так и так придется ее ломать. Но он идет дальше дорожки, я тоже не пройду. Это называется бурелом. Сейчас я попробую между деревьев пройти. Тут, кстати, моя вода лежит, которую я закамуфлировал под ненужные лежащие бутылки. Вот. Я их в палатку нагружу, чтобы она не улетала. Ну и сейчас пойду засниму окрестности, где я нахожусь. С западной стороны лесополки. Это вот этот лиман называется, типа гора. Это Курсавка. Это сегодня какой уже? 16 или 17? Вот. Вчера был референдум в Крыму, а сегодня вот природа, значит, жалуется на это дело. Засниму я. Какая-то туча надвигается нехорошая на меня. Забыл фотоаппарат самое. На улице лежал под снегом всю ночь включенный, с включенным дисплеем. Уже не знаю, как я так его забыл. Но еще 3-4%, сейчас 50 сколько это было. Утром сейчас 3-4% еще осталось. Весьма выносливые аккумуляторы. Вот наш лиман. Снег, кстати, уже потаял. А то были прям хлопья снега на ветках. Было сантиметров 10 снега, наверное, утром. Ну все.